Всем привет, дорогие друзья! И сегодня для вас я снимаю видео о своих покупках для личного дневника. Если вам интересно, то оставайтесь со мной. А, Мася, минуту я выпущу своего кота. Все а, это видео о моих покупках. И давайте начнем. А, я буду не по порядку, просто буду говорить первое, что я купила, но на самом деле это не первое было. Ну, короче, буду говорить то, что попадалось. Я купила вот такие вот стикеры. Э, диалог. Тут 50 штук. Купила в принципе. Стоили 10 гривен, может, с копейками. Давайте откроем. И посмотрим их получше. Э, от фирмы Not Eat. Ну, в общем, такие вот диалоги. Там еще были других цветов, но я выбрала розовенькие. Они там были Самые такие прикольные. И тут имеется вот такая вот картон красивая. Вот. Обычно я такой фирмы не покупаю стикеры, но я их увидела и диалоги я давно очень хотела. Вот. Потом я купила два вот таких вот наборчика. Один наборчик стоил 9 грин с копейками. Ой. А вот. Это чтобы плести браслетики. Давайте откроем с вами один набор и посмотрим вообще, что там находится. Давайте. Вот я ножницы принесла. А тут так открывается еще. Я не поняла, как он. Ладно. Блин, еще прилипло. Давайте откроем. А, ну так открывается прекрасно. Только зря ножницы. Всё. И посмотрим, что из чего состоит этот наборчик. А тут находятся сами такие вот резиночки. Вот хорошие такие они цветные. Потом находится крючок. Вот, синий такой. А, это я не знаю, что. Станок, что ли. Вот. И также тут имеются вот такие вот застежечки. Вот их тут. Сколько штук, не знаю. Ну, вот их тут. Штуч... Штучек 5-6. Вот. В принципе, мне этого хватит. Очень хороший набор довольно. Сейчас я это сложу сюда, чтобы не потерять. Потому что я себя знаю, сейчас я все это просто растеряю. Сами резиночки такие немного блестящие даже. Вот. В принципе, набор мне нравится. И 9 гривен, я думаю, нормальная цена. Вот. Я купила два. Вот. Ну, что у меня все равно оставались там деньги еще. Я решила себе купить. Ну, я думаю, что буду плести. Вот. А завтра уже школа, потому что, я думаю, во всех школах 9 был выходной, то есть сегодня. Потому что 8 марта выпала именно на воскресенье. Вот, и это просто прекрасно. А, вот. И таких вот наборчиков я купила, как я уже сказала, раз, два. А потом я купила а, вот такую вот гелевую ручку. А, забыла как это называется магазин. Кстати, вот эти вот наборчики я тоже, в принципе, покупала. В маленьком, в маленьком принципе. Вот. А, а, и а стола на, не помню, 5 грин, по-моему. Давайте проверим, как она пишет. А, вот. В принципе, пишет неплохо. Сейчас я мягкое что-то подложу, потому что оно прям вот так вот. Ну, плохо, короче. Пишет неплохо, за 5 гривен нормально. Вот. А потом я купила м -м, вот такой вот карандаш. Это не разноцветный карандаш, простой. Вот. Так вот он тонко пишет, это хорошо. Вот такой вот тонкий карандаш. Извините, что я так пишу. У него имеется колпачок, и тут просто пописала, закончилась, переставляешь вот это вот то можно выкинуть или переставить наверх. Вот. Можно брать так. Если вдруг, то один карандашик взять. Вот. Колпачок, наверное, для того, чтобы не уколоться. Резиночку. С набора. А потом тут я купила... Забыла, как называется вот этот магазин. А вот это вот я купила карандаш в акварели. А вот этот текстовый делитель я купила тоже в принципе. Пахнет клубника и очень вкусно пахнет. Выделяет вот так вот. В принципе, хороший текстовый делитель. И очень приятно пахнет. А, потом я купила штампик. Это уже нормальный штампик и хорошо печатает. Вот. Вот такая вот звездочка получается. Ой, чуть-чуть вот. А, потом а, забыла, как в магазине это называется. А потом я зашла в АТБ и купила вот такие вот фломастеры. Они стоили 40 гривен. Забываю говорить, что там 3,50. А, 6 гривен. Карандаш 3, ручка 5. А потом я купила вот такие фломастеры за 40 гривен. Объясню, почему они столько стоили. А давайте возьмем любой фломастер. Вот давайте зелененький возьмем. С одной стороны тут... Такой вот фомастер, да? Вот. чуть-чуть, в принципе, фломастеры неплохие. На полосят. А, а с другой стороны. Ой, сейчас открою. Тут ручка. Ну, они пишут, как ручка. И это круто. Вот, ну вы видите, тут даже стержень вот такой вот, да. То есть железный. Очень классные фломастеры, мне нравятся. Пишут довольно ярко. голубенький ярко пишет. Я его пробовала тоже. Хорошие фломастеры, а мне очень нравятся. А потом я купила вот такие вот стразы в все по 5. Вот. Просто обычные стразы. А, очень хороший кстати сразу. Потом, в принципе, еще я купила вот такой вот скотч. Давайте его откроем. Кстати, еще мне папа сегодня купит драколы, уже купила ей дома. И у них я сделала обзор, то большой такой вот набор. Вот такой вот он. Он бумажный. Вот. Скотч такой. Он бумажный. И отрывается вот эта вот штучка, и тогда он клеится. Вот, не буду сейчас отрывать, ну вот, вы увидели, да? И потом он клеится, бумажный скотч такой вот. Хороший скотч, в принципе, мне он очень нравится, было очень много разных, я выбрала такой. Вот. Думаю купить там, ну, в будущем покупать там еще скотч. Потом а, я купила вот таких вот два набора скрепочек. Один набор стоил вот гривну пятьдесят. кстати, сразу стоили 8 с копейками, а скотч 10. Гривен. Вот, забываю говорить, извиняюсь. А, скрепки. Вот тут 5 скрепочек стоило. Я уже сказала, гривна 50, один наборчик. Давайте один наборчик откроем. Блин, как он открывается? Да, хоть... Так, вот это вот берем. Вот так вот он открывается. И тут лежат скрепочки. Можно вытащить. Потом, когда у меня скрепочки закончатся, то будет просто у меня вот такая вот коробочка. Очень хорошие скрепочки. В принципе, мне нравятся. И стоили не так уж и дорого, грех не купить просто. И тут точно такой же наборчик. Вот. Да. Потом я купила... Давайте потом к наклейкам перейдем уже. Ой я так приблизила извиняюсь просто здесь увидели скрепочки про которые я вам только что рассказывала потом я купила вот такой вот набор скотчей тут 8 штук давайте откроем Блин. давайте откроем Бум -бум -бум. Вот. открыли Вот, вот столько намотано. Мне кажется, это нормально. Много вот так вот. Вот. А, мне нравится, честное слово. Вот. А, да. Стоили 20 гривен. А потом я купила наклейки. Наклейки купила много. Начнем с бумажных. Бумажных я купила... Вот много. Потом купила... Вот такие я купила вот такие вот наклейки, просто очень яшные купила в акварели. Э, испачкала палец. Э, купила вот ради вот этой вот наклейки. Хотя мне тут все нравятся, особенно вот это вот это. Вообще просто. Потом я купила вот такие бумажные наклейки, тоже в акварели с э, тремя бактериями и шамаханской царицей. А потом со штареком это уже, в принципе, я купила все остальные наклейки бумажные я купила, в принципе. Потом вот такие звездочки с разными там круто, молодец и так далее. Потом с Микки Маусом и с Мини Маусом. И с гадким я. Вот. и последние наклейки, вообще последнее, что я купила, это вот такие вот а наклейки они сейчас полностью в кадру и давайте я вот так вот сделаю чтобы вы полностью увидели вот. вот такие вот наклейки они светятся в темноте и они объемные я их купила чтобы наклеить себе на, эту, на мебель и очень мне нравится и это все что я купила я надеюсь, вам понравилось это видео, и вы с удовольствием поставите лайк. Всем пока! Я всех очень сильно люблю, и надеюсь, вам это видео понравилось, не было таким скучным. И я хочу подписаться на мой канал, чтобы не пропустить новых видео, и также поставить лайк. Всем пока!